Привет, друзья! То, что сейчас происходит в Ормузском проливе, это не просто очередное региональное напряжение, а масштабные изменения в мировой энергетической системе, которое, кстати, мы с вами наблюдаем практически в реальном времени. Обострение на Ближнем Востоке, начавшееся после действий Соединенных Штатов Америки и Израиля против Ирана в 28 февраля 2026 года, запустило цепочку событий, масштаб которой в Берлине и Вашингтоне до сих пор предпочитают не обсуждать публично. То, что задумывалось как ограниченная военная операция, обернулось для Запада серьезными стратегическими последствиями. И эти последствия сейчас напрямую затрагивают европейскую экономику, которая и без того, вы знаете, испытывает серьезное давление. Факты говорят о том, что администрация Дональда Трампа допустила фатальную ошибку. Там всерьез рассчитывали на короткое, победоносное интермеццо, ударили и разошлись. Но реальность 2026 года оказалась куда жестче. Для Тегерана это принципиальный вопрос, и у него нет интереса облегчать Западу выход из сложившейся ситуации. А напротив, Иран задействовал свой ключевой рычаг влияния – это ограничение прохода через пролив Хормуз. Это крошечное такое игольное ушко, назовем, через которое в обычное время проталкивается 20% мирового трафика нефти и четверть всего сжиженного газа, теперь завязано в мертвый узел. Вдумайтесь в этот расклад. Ирану не требуется применять силовые действия, достаточно контролировать энергетический поток через пролив. Этот инструмент способен серьезно влиять на экономику многих государств, пока нефть на биржах лихорадочно тестирует отметку в $120-130 за баррель. Промышленность Германии начинает реально задыхаться. Анализ ситуации показывает сложную реальность. У Запада сегодня крайне ограничены возможности быстро изменить ситуацию вокруг пролива без серьезных рисков для международной стабильности. Иран это знает. Иран контролирует этот ключевой энергетический узел и активно влияет на условия на мировом рынке, пока в Белом доме и в офисе Фридриха Мерца в панике ищут способы спасти бюджеты. Чтобы понять, почему сегодня Тегеран способен так сильно влиять на мировую экономику, забудьте про скучные новости. Нужно наоборот заглянуть в те папки, которые в Вашингтоне и Берлине предпочитали бы сжечь. Выяснилось, что Иран более 100 лет дрессировали быть послушной бензоколонкой. Британское величие в начале 20 века строилось буквально на иранской нефти, которую забирали почти даром. И сегодня мы видим не просто конфликт, а грандиозное возвращение долгов с процентами за целый век унижения. Факты говорят о запредельной наглости. В 1941 году британцы и Советы просто зашли в нейтральный Иран. Повод – это пару немецких инженеров в Тегеране. На деле же у страны просто выгребли все зерно и продукты. Пока в Лондоне пили чай, в Иране десятки тысяч людей умирали от голода и тифа. Это не было случайностью, это был способ показать, кто в доме хозяин. Иранцы это запомнили на уровне генетического кода. Цифры того времени – это просто аттракцион невиданной жадности. В 1948 году британская нефтяная компания заработала на иранских недрах $360 миллионов. Знаете, сколько отстегнули самим хозяевам земли? Жалкие 32 миллиона. Меньше 10%. Когда иранцы вежливо попросили делиться хотя бы пополам, как это делают американцы в Венесуэле, Лондон вместо переговоров включил машину пропаганды и блокады. Мол, знаете свое место, туземцы. В 1951 году премьер Мохаммед Моссаддык решил, что хватит кормить чужие империи и национализировал нефть. И что делал демократический Запад? ЦРУ и Ми-6 провели операцию «Аякс», после которой в стране произошла смена власти и укрепилось правление Шахрезада Пехлеви. Доходы Ирана тогда искусственно обрушились с 400 миллионов до смехотворных $2 миллионов. В 2026 году этот исторический бумеранг вернулся. Тегеран больше не просит справедливости, он ее устанавливает. Пока Фридрих Мерц пытается разрулить дефицит, Иран просто напоминает: ребята, вы пользовались нашей нефтью за бесценок 100 лет. Теперь пришло время платить по счету 2026 года. И цена в этом чеке – крах привычного западного комфорта. Те, кто в Берлине надеется на быструю и удобную развязку, совершают фатальную ошибку. Тегеран не просто выучил уроки истории, он 20 лет готовился именно к этому сценарию.
Пока Урсула фон дер Ляйен и Брюссель штамповали пакеты санкций, Иран превращал свою экономику в бронированный бункер. Годы жизни под максимальным давлением Запада не сломали систему, а закалили ее. В этой войне на изнурение 2026 года у Ирана банально меньше уязвимых мест, чем у хрупкого и изнеженного западного общества. Факты говорят о том, что старые времена, когда Иран был один против всех, закончились. Сегодня за спиной Тегерана стоят тяжеловесы, например, Россия и Китай. Это уже не ось зла, как любят писать в американских газетах, а мощнейший блок, который обеспечивает Ирану технологический и финансовый тыл. Анализ ситуации показывает, пока немецкие заводы встают из-за дефицита ресурсов, Восточный блок выстраивает новую логистику в обход доллара. С точки зрения Тегерана, атака Соединенных Штатов Америки и Израиля 28 февраля стала не катастрофой, а долгожданным окном возможностей. Иран решил использовать ситуацию для серьезного усиления своего влияния в регионе. И внимание Тегерана направлено не только на военные базы, но и на государства Персидского залива. В Тегеране эти государства считают всего лишь искусственными созданиями британской геополитики прошлого века. Сроки годности, скажем так, по мнению иранских стратегов, истек. Иран ведет игру по-крупному, они готовы радикально изменить существующую политическую структуру Ближнего Востока, которую Запад выстраивал десятилетиями. Пока Фридрих Мерц пытается удержать цены на бензин, Иран планомерно демонтирует западное влияние в регионе. У них есть время, ресурсы и готовность продолжать эту стратегию в долгосрочной перспективе. В этой энергетической ситуации 2026 года позиции Запада оказались значительно ослаблены. Что все это значит для нас с вами, живущих в Германии и Европе? Долгосрочные ограничения в Ормузском проливе могут стать серьезным ударом для немецкой экономики. Мы и так находимся в глубочайшем кризисе, последствия провальной энергетической политики последних лет, удушающая бюрократия и правительство, которое повесило на будущее поколение безумный долг, о котором я вам говорил, в 500 миллиардов евро через свои спецфонды. Сегодня ситуация становится все более напряженной. Цены на энергию теперь могут резко вырасти, факты говорят сами за себя. Немецкие водители уже массово бегут заправляться в Польшу, я вам тоже говорил. И это только первые ласточки надвигающегося шторма. Впереди нас ожидает сложный экономический период, к которому большинство просто не готово. Большая коалиция под руководством Фридриха Мерца сейчас проходит через испытания, которые по своему масштабу затмевают абсолютно все кризисы прошлых лет. Анализ ситуации показывает страшный такой контраст. Пока в Берлине продолжает тратить время на обсуждение климатической нейтральности и очередные поправки в Конституцию, в Персидском заливе формируется крайне сложная геополитическая ситуация. Эта вот воронка беспощадно вскрывает всю энергетическую уязвимость Европы. Мы оказались беззащитны перед реальностью 2026 года. В условиях таких тектонических сдвигов факты заставляют снова обратить внимание на вечные активы. Когда фондовые рынки начинают трещать по швам под давлением цен на нефть и газ, а мировая стабильность переживает серьезное давление, физическое золото традиционно доказывает свою роль единственного надежного якоря. Подчеркну, все сказанное о металлах является моим частным мнением и аналитическим прогнозом, а не прямой финансовой рекомендацией. Окончательные решения по своим активам принимайте только самостоятельно. Оставлять свой инвестиционный портфель в 2026 году без учета нестабильности мирового порядка – это серьезный риск. Бумажные ценности в такой ситуации могут обесцениться за одну ночь. В мире, где рушатся союзы, вы видите, и перекрываются проливы, золото остается тем, чем оно было тысячи лет. Абсолютной защитой и высшим финансовым убежищем. На сегодня это все. Пишите в комментариях, успели ли вы адаптировать свои финансы к новому кризису и какой ваш личный прогноз по ценам на энергию. До встречи в следующем выпуске. Спасибо за просмотр.